ты придешь в мою комнату, ты понял, ты? Динозавр, вы вообще вымерли. Не трожь моего динозавра, я с ним еще не договорил. Он мне еще за меловой период ответит, понял ты? Одежда надо. Держи. Пока мышей всех не съешь, не впущу. Ну, хозяйку, ну нет у нас мышей ни одной, ну честное слово, клянусь. Вот пришел с работы, выжатый как лимон. Первый день работы, говорят, работа не пыльная. Скоро иголки отсыпятся от вашей работы. Ну что, утки, передвижная дискотека заработала? Мурзик, это что, твой брат там? Ничего не похож, что с